Меня зовут Кирилл Баханов. Я прохожу тренинг Александра Белоновского и Ольги Васильевой «Всегда при деньгах 2». И сегодня ключевое слово «высокие ресурсы» по выполнению домашнего задания номер 5. Мною выполнено следующее. Я посетил Собеседование. Также я осмотрел лабораторию, в которой заканчивается ремонт и убедился в том, что она готова к тому, чтобы начать укомплектовываться и жить своей жизнью. Затем я согласовал должностную инструкцию начальника лаборатории с отделом кадров. И в настоящий момент я дописываю в свою редакцию положения об испытательной лаборатории. Теперь вопрос о развитии своих ресурсов, которые помогут мне в монетизации своих талантов. Первое – это вопросы, связанные с лабораторной практикой, лабораторной техникой. Здесь мне необходимо развивать ресурсы, связанные именно уже с повышением стоимости, так как мной наработан достаточный навыки, знаний и опыт для того, чтобы уже переводить ее в денежный эквивалент. Также параллельно для того, чтобы не быть зависимым от единственного источника доходов, я буду развивать вопросы копирайтинга. Для чего мне необходимо в настоящий момент нарабатывать соответствующие навыки. Я получил знания в необходимом объеме, но это чисто практическая область, в которой навыки играют даже более важную роль, чем полученные знания. И, наконец, третьи навыки, которые мне будут необходимы. И третьи ресурсы, которые требуются его развития, это увеличение навыков коммуникации. То есть мне необходимо нарабатывать навыки как выступлений перед камерой, так и в выступлениях перед людьми самой разной аудитории, как небольшой, так и более значительный.